Сторона моя Сибирь, милая сторонка, развернись, родная, ширь, с песней звонкой. С запада да на восток пролегла. Мама привезла с Дубая какие-то конфеты. Михаил сказал, это вам, я такое не ем. Мне масло оливковое вот такое. А Дмитрию вот, простите. Простите. Да Миша какими-то сладостями поделился. Ну, куда же мы без кружек? Естественно. Вот так вот. Вот такой вот брелок. Ой. Вот такой вот брелок. И Михаил тут себе оставил. Короче, попробовали мармелад вот этот. Очень вкусный. Прям крутой. Такие какие-то палочки. Значит, такие печеньки гасанул. Вот такие вот гасанул. Вот такие кокосовые. Ну и вот эти вот. Подожди, подожди. Я не знаю, можно? Видите, какой тут трэш. Погнал. Нифига. И последняя. Да. Санкт-Петербург. Ленинградская область. Понятно. Калининградская область. Ну, это типа что растет, как я поняла, да? А, еще и с этой стороны. Ох, ёшкаралы. Ингушетия вот так выглядит, если вдруг кому-то интересно. Кабардино-Балкарская республика. О, Дагестан. Селим. Вот так вот выглядит Дагестан. Северная Осетия. Спасибо. Так. 250 лет вместе с Россией. Вот такие виды. Камчатка, если что, выглядит вот так. Горы. Угу. Бурятия. Бузами я объевшаяся. Бурятия, Байкал. Амурская область, пожалуйста. Мы из Удмуртии. А где Иркутская область? Можно узнать? Оренбургская. О, Татарстан. А сфотай меня типа с тюльпаном. Пермь. Республика Башкортостан. Матушка земля, белая березовика, для меня святая Русь, для других занозаника. Матушка земля, ой, белая березовика. Рязанская область, если что. Смоленская. Зеркала. По типу солнечные. Солнечная батарея. Тамбов с яблочком. Мальчик хочет. Тамбов. Тверская. Курская. Тверская. Вот, пожалуйста. Поезд. Тульская. Ярославская, Орловская. Мама, я же тебе говорила. Дальше что значит? Господи. За самолет. Короче, они полностью... Что? Сейчас, подожди. Они полностью вот так вот идут по кругу. Вот тут эти вот штуки. Вот так по кругу. Области все. Отправила Мишу забрать мою посылку. У меня там уже много чего скопилось. Я говорю, сгоняй по-быстрому. Там моя любимая маска приехала. Ладно, потом покажу вам эту маску. Криомаска для лица. До сих пор не могу открыть глаз. Я сгорела сильно в солярии. Лицом именно. А когда я сгораю, я очень сильно отекаю, опухаю следующие 2-3 дня. Ну, плюс вчера мы там и подъели, естественно. Кухни народов мира. Ой. Сегодня я уже на домашнем, как видите, в стиле бича. Что я буду делать?
Вот здесь вот у меня варится все на вкуснейшую мясную соляночку. Здесь пока копченые ребра и копченая кура. Вот вроде бы, да, вчера, получается, у меня не было целый день. И приехала я уже поздно ночью. Мы приехали домой в 11:30 вот где-то. Соответственно, ничего не делалось, ничего тут не это. Ох. И вот я сегодня проснулась, боже, почему такой бардак? Ну, как бы, чисто визуально-то нет. Но я-то своим наметанным глазом вижу, у меня 2 животных. Тут пипец, и наполнитель тут валяется, шерсть это летает, корм какой-то разбросан. Вот приехала мне Озон. А что у нас тут? Буду коту новый. Я уже вам говорила, что я месяц не держу. Ну, неделя, 2 максимум. Потом я новый делаю наполнитель. Вот, второму диффузор заказала. Вытирание жопы. Вытирание жопы начисто. Вот такие покупки. Уборка в доме закончена. По плану у меня еще была уборка вот здесь. Видите, у меня тут что-то завалы какие-то. Но мне надо сходить в магазин. Не хватает ингредиентов. И я буду краситься. Для моего летнего макияжа мне нужна такая вот тушь. Консилер. Тон 3. Потому что у меня лицо загорелое. Тушь-консилер. И черный карандашик. Где-то вот тут вот он был. А вот он. Все. 3 моих продукта. Так вот я выгляжу днем после уборки у домашних дел. Сейчас будет быстренький легкий макияж. Летом я терпеть не могу делать тяжелый макияж. Вы знаете, я тональники, вот это вот все не люблю. Но я пользуюсь 100% это консилер по-любому. Потому что вот эти вот синячки у меня, хоть и сама по себе кожа лица жирная, но вот эти места, они сохнут. Какой-то там дешманский, помню, купила консилер. Пипец. У меня аж вот такая шелуха была. Такая у него консистенция. Мне еще нравится, что кисточка. Вот. И он прям так хорошо увлажняет. Никакого тебе шелушения, ничего. И прекрасно перекрывает. Растушевывать мы его будем спонжичком. Вот, видите? Хоп. И как будто аж немножко подсветилось. Морщинки не забиваются, их как бы вообще становится не видно. И немножечко скрываю. Ну вот сразу вот видно. После того, как мы замазали наши синячки, я быстренько сейчас сделаю стрелочку. Такую, знаете, легонькую. Не хочу я краситься. Летом у меня прям вообще желание отпадает. И мазнем реснички. Глаз появился. И нижние также. Я еще забыла, чтобы стрелочка казалась такая более естественная. Я еще вот такой кисточкой ее немножко вот так растушевываю. И вот здесь вот еще к низу. И самое главное, что я вообще могла забыть, естественно, Оля же не выйдет без губ. Я могу не накрасить глаза даже, но губы всегда. Сейчас мы закрутим нашу шишечку посимпатичнее. И вот у меня все 3 тона. Тон номер 1, номер 2. Ну, они прям светленькие. Номер 3, вот которым я сейчас пользуюсь, потому что я загорелая. Бюджетный, крутой консилер от Лавант. Прям скриньте, запоминайте. А еще лучше. Делюсь с вами ссылочкой. Покупайте, потому что реально вещь крутая. Должна быть у каждой девочки. Бюджетный, еще раз повторяю, суперский, шикарный. Deals the cards as a meditation, and those he plays never suspect. He doesn't play for the money. Ну вот, хочешь соляночку, вот такую вот жирненькую, хочешь пюрешечку, хочешь салатик,
Хошь. Хошь вот такой вот гуляш из говядинки. Как в садике. Помните вот это вот подлива цвета понос? Я готовлю солянку, пюрешку, гуляш. Миша пришел. Мам, я тут наггетсы купил. Можешь, пожалуйста, пожарить? Что? Поставила наггетсы, да, чтобы всем было хорошо. Я уже тут все, видите, прибрала, все чистенько. Вот отсюда надо еще только убрать. Лилу, ты чё к коту лезешь? Ой, какая противная. Ой, какая противная. Котику Где Смоки? Где Смоки? Где Смоки? Где? Алло. И Смоки такой, типа, вы дебилы? Вы, говорит, дебилы, нет? Бедняжка. Ой, а вот и котик. Где котик? Вот он, котик. Смоки, Смоки, тан-та-токи, ай-та-тули, та-тар-та-тули, ай, Лилуша, Лилуша. Ой, Лилуша, ой, Пампуша, тран-та-туша, вкусная игруша, та-тар-та-та-та-та, та-тар-та-та-та. Ой, татушки, тра-та-та, та-та-та-та-та-та. Да все, она психанула. Отдай ежа. Нет. Отдай. Стой, стой. Вот так. Опа. Оп. Отдай ежа. Отдай ежа. О, стартанула. Видите, она у нас бегает с игрушкой. Что случилось? Что? Лилу? Лилу? Ты гулять пошла, что ли? Лилуша? Лилу? Ты где там? Посмотрите, он изодрал. Ой, собака. Изодрал все. Лилуша! Это я подглядываю, да? Чисто вот. И я с левой странички подглядываю на людей, которых ненавижу. Посмотрите, что они сделали. Они меня загнали в долги. Долг. 9. Одна работающая карточка. Долг. И 2, 3, 4, 5, 6, 51 рубль. 8, 9. В казне. У кого? У тебя, да? Вот там вот столько городов. Дима вообще магнат. На. Так, а мне еще 200 дайте. Теперь в понедельник займитесь разморозкой холодильника. Я его уже помыла полностью, просушила, полочки помыла и вот начала собирать. Ну, делать-то мне больше нечего, конечно. Ребят, короче, сейчас разговаривала со знакомой, хочу с вами поделиться. Ну, я думаю, у каждого второго человека когда-нибудь бывали кредиты, возможно, и есть сейчас. Ну, как бы одно дело кредиты, а второе дело долги по ним, да, когда, ну, не хватает возможности их выплачивать и растет там большой-большой-большой долг. Это один вопрос. А второй вопрос, я уверена, что вы не знали, что
Кредиты нам всегда, когда мы берем кредит, навязывают какие-то доп. Услуги, типа страховка там какая-то, продление, туда-сюда. Это все, оказывается, можно вернуть. Точно так же, как и если вы не можете выплачивать свои долги, кредиты там какие-то, можно тоже от них избавиться на абсолютно законном уровне. Вот. Я хочу у вас спросить, если вот вы в такой ситуации, что бы выбрали вы? Избавиться от долгов или вернуть там переплаты какие-то, страховки и так далее? Так, вижу все ваши ответики, спасибо большое. Но вначале хочу вам рассказать, как вообще можно, в принципе, списать долги, займы, налоги, даже долги по ЖКХ, долги у приставов абсолютно законным способом. И уже более 1 миллиона человек этим способом воспользовались. И чтобы узнать, подходите ли вы по закону под эту программу, можно обратиться к юристу Игорю Афонину. Смотрите, я решила вам рассказать про Игоря, потому что меня зацепили отзывы реальных, обычных людей на его страничке, да, которые попали в какую-то трудную ситуацию, и через банкротство у них получилось списать все долги и кредиты и начать новую жизнь. Сам Игорь, он уже освободил более 2000 человек от всех этих долгов, и поэтому его опыту, я считаю, можно доверять вообще 100%. Если у вас, не дай бог, какая-то трудная ситуация, да, или какие-то долги накопились, вы можете прямо сейчас написать ему в директ, он вас бесплатно проконсультирует. Если же у вас, слава богу, все с этим в порядке и нет долгов, вы можете просто перейти к Игорю на страничку и забрать заявление, как же вернуть переплаты, вот эти вот все по кредитам. Ну а что, я считаю, деньги не лишние. Но если же у вас действительно есть какие-то долги, вы там искренне переживаете, не знаете, как там совершать следующий очередной платеж, вот не ждите, все в наших руках. Консультация бесплатная, поэтому обязательно обращайтесь, потому что я искренне всем желаю, чтобы все избавились от какой-то непосильной ноши, и все у вас было хорошо. Ребят, знаете, что я вам хочу сказать? Не размораживайте нафиг холодильник, зачем? Я закончила около 5 часов только. Его мыть, собирать, там заново все расставлять, представляете? Я просто в шоке. Вот и день прошел. У меня здесь сейчас будет плов. Вот. Кто мне говорил, что мультиварка, то вот у меня мультиварка-скороварка будет стоять без дела, вы ошибаетесь. Я в ней делаю очень много, особенно мясо, говядины, подливы. 15 минут в режиме скороварки, все готово, мясо нежнейшее. Здесь у меня сейчас будет плов. Здесь у меня сначала обжарится говядина. И вот добавляю я вот эту приправу, она самая вкусная моя, самая любимая. Не чувствуется привкуса очень многих специй, вот я их особо не люблю. Вот она для меня прям идеальная, беру ее на Озоне. Ну и это, конечно, не плов, потому что я еще и лук и морковь добавляю, но получается очень вкусно. И рис вот такой вот добавляю, какой-то там рис традиционный для плова Мистраль.